20 лет назад, в 2001 году, это был февраль, накануне Маха-шиваратри, в издательской группе Адвайта Йога Ашрама кипела работа над очередным служением. В общем, как всегда, кипит творческая энергия в любом служении, в любой мандале ашрамной. И это кипела работа по подготовке подношения к Маха-шиваратри 2001. Готовилась книга, тогда она называлась «Раса. Вкус недвойственности», а позже она была переименована в «Безумная мудрость». В эту книгу вошли истории, я так понимаю, примерно за последний год, которые происходили в взаимоотношениях гуру и его ученики. В основном монахи, но также и миряне. И все эти ситуации, истории, которые были записаны по памяти, какие-то по памяти монахов, в основном по памяти монахов, возможно, какие-то по памяти гуру, или он выступил просто редактором этих историй, вращались вокруг принципа парадоксальной передачи сознания. И всегда важно не забыть именно о парадоксальной передаче взгляда. Есть такая японская пословица, она звучит примерно так: «Тихо-тихо ползи, улитка по склону Фудзи». А Фудзи — это у них большая гора. То есть подчеркивающий, что медленно-медленно ты когда-то приползешь к цели. Но учитывая то, насколько высок Эверест духовной реализации, то что со скоростью улитки мы не то что не доползем до вершины, то можем даже и заблудиться или покатиться назад. Или встанет полуденное солнце кармы и обожгет и высушит улитку. Что, в общем-то, и происходит, что нам кажется, что мы успеем в этой жизни многое. Особенно такое обольщение есть в молодом возрасте. У тех молодых людей, у которых усы то ли есть, то ли нету, особенно. То есть у подростков. И где-то до 25 еще есть такой максимализм молодого человека или девушки. Где-то в коридоре 30-40 лет этот пыл затухает, и человек переваливает через кризис среднего возраста. И уже нету вот этого запала, а что хуже всего, нету энергии на воплощение этого энтузиазма. Как есть известное выражение: если ты не стал миллионером до 25 лет, забудь, что ты станешь миллионером. Конечно, это, наверное, сильно категоричное или критичное, но что-то в этом есть. И вот этот максимализм такой, ничем не обоснованный, то есть в юности за ним хоть энергия молодая стоит, вот в таком максимализме, который потом к старости становится синдромом неудовлетворенности, он вреден для большинства из нас, потому что за ним нет реальной шакти чаще всего, и мы так и, набравшись каких-то знаний и инициаций, так и умираем с ними, так и не успев их воплотить. Вот если взять модель правильного человека, правильный человек ежедневно уделяет время для того, чтобы присесть в медитацию. Вот это правильный человек, неважно, где он живет, потому что можно и в монастыре не присесть. Или присесть и уснуть. И так изо дня в день, из года в год. То есть ты не проясняешь свое сознание, а просто засыпаешь, уходишь в расплывание. Или уходишь в возбужденность. Тем не менее, по форме.
Сейчас мы не будем говорить о качестве много говорится, мы проясняем, что же делать с закрытыми глазами. По форме, вот взять очень хорошего, интеллигентного человека, он, может, живет под дхарме, он жертвователь, он, возможно, занимается каким-то служением, возможно, он переводчик священных текстов, то есть он очень хорошо знает, эрудирован в текстах, возможно, он даже доцент, профессор, кандидат каких-нибудь богословных наук, но он так и не присаживается помедитировать. То есть он очень хорошо эрудирован в текстах великих учителей, но как-то так складывается, что он занят. Ну, всегда же есть в сансаре чем заняться. Еще одна страница не переведена, еще одна тарелка супа не съедена, еще один разговор не договорен. Еще одна соцсеть недосмотрена, еще один фильм недосмотрен. То есть всегда есть куда ветвиться. Очень сложно сказать себе «стоп». Это требует концентрации воли. Так вот, если человеку удается этого добиться, то можно сказать, что он свою жизнь проживает правильно, то есть уделять время для медитации и сидя. И он не прожигает свою жизнь. Потому что вот эти все стереотипы, накопление заслуг или жить в удовольствии, ну вот эти все вырожденные тантрийские подходы, или что можно осознавать в движении, ну это все мифы, это все блеф на самом деле. Вся садхана, весь стержень отрабатывается в сидячей ковриковой медитации. С закрытыми глазами, с открытыми глазами. Все зависит от стиля, техники, времени, места, обстоятельств. То есть тебе нужна обязательно тотальная остановка. Есть, к примеру, слово санскритское, оно переводится как «маха». И в среде переводчиков есть диспут по поводу того, насколько точно и правильно переводится слово «маха». Вот мы чаще всего понимаем, и нам переводят переводчики, как «великий». Но есть точка зрения, что маха правильно переводить как «тотальный». Совершенно разные акценты. И в отношении многих терминов есть такие неточности. И совершенство в переводе, оно всегда оставляет желать лучшего. То есть, во-первых, смысловая нагрузка, ну, в каком-то этносе, в какой-то ментальности своя, уникальная. И известно, что когда учение мигрировало с Индостана, то есть с Бхараты, с Индии, туда, в азиатские страны, на северо-восток, в Тибет, то, в частности, в Тибете было создано целый ряд новых терминов для того, чтобы была какая-то способность передать или воссоздать учение на своем родном языке. То есть таких терминов не существовало. И со временем, видимо, они приобрели какую-то свою силу. И вот в частности маха, то есть тотально. Вот маха-йога, то есть можно сказать великая йога. А вот если проинтерпретировать маха-йогу как тотальность в йоге, это совершенно иной подход, совершенно иной взгляд. Ну, то есть великая йога это как бриллиант в короне. Ну, то есть он чудесно, он лежит где-то на полочке, он вписан в какую-то мандалу. А вот тотальность в йоге это уже как руководство к действию, потому что тотальность она применима к субъекту, к тебе, к йогину. И тотальность в йоге – это то, что нам нужно обретать. Если человек настолько богат, а чем человек богат на самом деле? Способностью позволить себе делать остановки, сказать окружающему миру, я пока сейчас делаю паузу, ставлю бытие на паузу и ухожу инсайт, во внутреннее видение. Поэтому можно проанализировать всегда любого человека, с кем вы знакомитесь, медитирует он или нет. И более того, как давно он медитирует, сколько лет, то есть несколько дней это не в расчет. То есть это вообще его черта жизни или нет. Собственно, это и культивируется вашими, как правило. Но беда
у всех практически. Как только мы оказываемся за дверьми ашрама, будь то миряне или монахи, это сильно плывет. Очень сильная трансляция этого мира, он прям прогибает, просачивается. И очень сильно плывут ритмы у всех. Или полностью отсутствует медитация. Так не должно быть. Это роскошь на самом деле, иметь время для медитации. Мирская жизнь не дает такой роскоши. А чтобы это было, такая роскошь, за нее нужно побороться. То есть нужно быть таким ренегатом, нужно быть белой вороной в стае серых, черных, бурых и постоянно проводить черту. Вот мое время, вот моя медитация, вы сами по себе, я сам по себе. Это и делает человека карма-саньяси. Вашими это делает человека пурна-саньяси. То есть саньясин — это как раз тот, кто умеет проводить вот эту черту. Зачем? Потому что надо спасать душу. И возвращаясь к истории 20-летней давности, когда в новую книгу собирались все истории, раса «Вкус недвойственности». Собственно, все эти истории собирались для того, чтобы такой некоторой дзеновской стилистике передать то, что за концепциями, то, что за формой практики, то, что на самом деле самое главное. И я сейчас зачитаю одну историю из многих, которая вошла в эту книгу. Она называется «Бокс». Однажды ученик пришел на консультацию к учителю. Не отвечая на приветствие, учитель внезапно поднес сжатый кулак к лицу и сказал: «У меня здесь 3 больших вселенных, не мог бы ты их взять?» Ученик смутился, задумался и через полминуты выдавил из себя: «Нет, не могу». Гуру только вздохнул с сожалением. Вот представьте, вы приходите к гуру, говорите: то да сё, такая проблема, он вам: не мог бы ты взять. То есть он у вас раз и иррационально. А на самом деле каждый из вас столкнется с подобной ситуацией. Вы придете подтверждать 4-й курс обучения. То есть начиная с 4-го курса обучения, вам каждому нужно как минимум раз в год прийти к гуру и доехать до него. И подтвердить себя по 16 кала. И он может повести себя совершенно иррациональным образом, ну как-то отзеркалит вас. Может, не пустит даже в комнату, это тоже будет ответом. То есть, а как понять? Зачатие не случилось, тебя нет, да, как ученика. То есть ты пока на стадии передачи. Ну или задаст традиционный парадоксальный вопрос. Какой-то. Даже зачитанный, учитанный. Возможно, вы на сатсангах его слышали или читали, как звучит хлопок одной ладони. И вот. И вы что-то будете отвечать. А он внимательно смотрит. И вопрос вообще не в логике, что вы там, как-то там. Хотя он скажет: не молчите. Молчать нельзя. Надо отвечать. И вот так это нормальная процедура, периодически общаться ученика с учителем. Это важно. И это нельзя прочитать в книгах. Это только то, что вы насидите в медитации. Только то, что вы постоянно, как стержень определенный внутри взращиваете. Сейчас я зачитаю еще одну историю. Она произошла, мне кажется, лет 100 назад. Был учитель, его называли Великий Патрул. И произошла встреча 2 учителей, достаточно высокого уровня. Но один был очень великий, а второй еще подрастающий мастер. Один проходил в одну сторону, а другой в другую сторону. Ну, то есть не традиционно. И в какой-то момент они встретились. И мастер более высокого уровня, его звали До Кинце, закричал на Патрула. Он ему стал кричать: «Старый пес, шарлатан, обманщик!
А на минуточку, это был не просто обычный человек, это был известный учитель, и сейчас очень известна его книга «Слова моего всеблагого учителя», считается одной из канонических, таких сильных книг. Этой книге лет 150. И вот он его встречает и кричит ему, то есть он уже сам учитель, у него ученики, кричит: ты что, ты старый пес, обманщик. То есть подразумевая то, что вся его доктрина, вся его догма, все его книги, все учение, которое он дает ученикам, это ложь. И он не только осыпал Патрула ругательствами, но и швырнул на землю. А когда Патрул попытался встать, снова сбил его с ног. Тут Патрул вдруг понял, что этот незнакомец, это, наверное, и есть До Кинце. И его следующей мыслью было: почему он меня ругает? Это, наверное, само божество. И внезапно его обычное восприятие действительно совершенно прекратилось. А До Кинце кричал: вот оно, старый пес, отныне и впредь для тебя, вот оно. Позднее Патрул рассказывал, что вот тогда он узнал природу ума в ее обнаженном состоянии, без малейших представлений и понятий, что в тот момент он лицом к лицу столкнулся с подлинной пробужденностью. Вот здесь описан даршан, когда встретились один готовый и один сильный ум, то есть два сознания. И этот мастер, этот учитель До Кинце, понимал, что надо проявить какую-то рациональную ситуацию. И не нужно думать, что, к примеру, если вы идете по логическому пути обучения, что однажды вы не окажетесь в парадоксальной ситуации. Их не нужно искать специально. Более того, если ты начинаешь самостоятельно искать таких, играть в юродивого, или практиковать, как вздумается, или просить таких ситуаций, дальше не случится. Не случится. Его нельзя извлечь изнутри. Даршан всегда внешний. То есть нужно быть тотальным в своем, в своей маха-йоге, тотальным в своей аналитической медитации, тотальным в своей пустотной медитации, тотальным в своем прибежище, тотальным в своей вере, тотальным в чистоте самая, тотальным в служении. Вот когда ты тотален, со временем, поскольку ты служишь и практикуешь в мандале далеко не линейных, не рациональных существ, то когда-то случится как отклик. То есть из состояния зеркала учитель раз и откликнется не так, как человек, а откликнется как божество. Потому что мы уже приблизились в силу заслуг к измерению божества. Но раньше времени бессмысленно просить, невозможно просить. Это будет спящий просить, это будет человек просить. Он будет просить из хотелки, из желания. И не случится. Он может и готов дать даршан, учитель или божество. Но мы спим, мы его пока не видим, не чувствуем. Мы не способны извлечь из этого пользу. И практикуя любое учение, нужно не забывать, что скрыто, в чем тайная сторона учения. Она не скрыта, но она обнажается, открывается, когда мы проявили безупречность на относительном пути. Поэтому и подчеркивается, что будь отрешенным, соблюдай обеты, будь тотальным, будь безупречным, не откладывая практику. Не иди путями этого мира, иди путями тех, в ком ты принял прибежище. Не принимай прибежище не в том, в чем надо. Принимай прибежище в просветленном мастере. Это о расах, о быстротечных самадхи, о даршинах. Вот на пике передачи случается какой-то инсайт. Или мы во время инициации слышим от гуру волшебное слово.
способствующее сдвигу, обнаженное сознавание. Но насколько мы можем его удержать? Вот это вопрос. Так вот, чтобы удержать, нужно быть подготовленным. А такую подготовку дает что? Твоя тренировка. В чем? В концентрации.